Hare Ram, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Bala Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Nitai Gauranga Jaya, Nitai Gauranga, Nitai Gauranga, Nitai Gauranga Jaya, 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 Nitai Gauranga, Nitai, Nitai, Gauranga, Nitai Gauranga, Gauranga. Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari Hari, Hari bol, Hari Hari, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari Hari, Hari bol, Hari Hari, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari Hari, Hari bol, Hari Hari, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Nitai Gauranga, Hari bol, Nitai Gauranga, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Nitai Gauranga, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Nitai Gauranga, Brahmanande, Hari Hari, Hari Krishna. Hari bol, Hari Krishna. Krishna Kamini, where are you? I'm here. I'm here. I can listen to you. Toma Gyana Timiram Dasya Gyana Anjana Shalakaya Taksur Unmilitam Jena Tasmai Sri Gurave Nama Gurave Gaura Chandraya Radhikaya Yaistadalaya Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadbhaktaya Namo Namah Vancha Kalpatarubhasa Kripa Sindhu Bhai Vacha Patitananga Pavanebho Vaishnavebho Namo Namah Vrindai Tulasi Devai Priyai Kesavasacha Krishna Bhakti Pradidevi Satyavatai Namo Namah Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Srivasadi Gauru Bhakta Vrinda Bala Hari Krishna Hari Krishna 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 Hari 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 Rama Hari Rama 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 Bala Hari Krishna Hari Krishna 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 Hari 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 Rama Hari Rama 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 Hari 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 Gaur Premanande Hari Hari Blessed Gurudev ki jai. Srila Prabhupada ki jai. Jai. Hare Krishna. Okay. Before, you know, last time you heard how Sri Chaitanya Mahaprabhu, you know, he calling one devotee and he gave benediction to them and he also remind to them how before
so many problems coming in your heart, but how I am save you, you know. So Mahaprabhu remind to all devotee, you know, this previous, all past time. Now, this way, now coming to past time of this is Haridas Thakur past time. So Mahaprabhu telling, oh Haridas, are you remembering? Well, what? Are you remembering? Well, what? Well, when, you know, when is the, when this Muslim, they are want to beat to you, you know, when this Muslim, they are want to beat you, at that time, you are loudly chanting, Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, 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 Hare Hare. So when you chanting my name, you know, and that time I cannot tolerate to when some my devotee coming any problem, I cannot tolerate to this thing. Then I come Goloka Vrindavan, Vaikuntha from I am came to there, bring this chakra, Sudarsana chakra. You know, with this Sudarsana chakra, I am manifested there, you know, killed this all Muslim. But that time you pray to, oh Lord, they are, don't know anything, they are a foolish person. So you forgive to them, you know, you forgive to the, that time you pray, you know, that time what I did, my back, you know, I am my back, I am keep to your back. So all, you know, they want to beat to this, everything came to my back. If you don't believe you can serve, you know, this all, this part, you know, this symbol, still now my back. Then when Haridas Thakur, he saw to this thing, then starting to weeping, oh Prabhu, if for me, you are so much suffering for me. You can tell? Mm-hmm. Hare Krishna. Ранее мы слушали историю о том, как Махапрабху подзывал каждого преданного, давал благословения и рассказывал, что было в жизни этих преданных ранее. Господь напоминал, с какими трудностями сталкивались его преданные, и объяснял, что это именно он, тот, кто их защитил и спас. И сейчас мы послушаем историю о Харидасе Такуре. Махапрабху также подозвал Харидаса Такура, как ранее подзывал остальных преданных, мы об этом уже слышали ранее. И он спросил Харидаса: «О, Харидас, ты помнишь, как тебя избивали на базарных площадях?» Харидас сказал: «Помню». «Ты помнишь, как ты начал молиться Богу? Ты начал просить прощения за тех, кто тебя избивает, потому что когда я увидел, что тебя избивают, я был готов с Голоки Вриндавана спуститься со своей сударшиной чакрой и покарать тех злодеев, которые посмели поднять на тебя руку. И я уже пришел, держа сударшиную чакру, и готовый расправиться с этими злодеями. Но ты молился об их благе. Ты говорил: Господь, они не ведают, что творят. Пожалуйста, прости их, пожалуйста, не наказывай их. И поскольку ты молился об их благе, то я не наказывал их. И чтобы защитить тебя от их ударов, я встал позади тебя. И поэтому все удары, которые должны были прийти на твою спину, попали на мою спину. И если ты не видишь, ты можешь посмотреть». И тогда Махапрабху повернулся и показал, что на его спине, на спине Махапрабху, до сих пор есть следы, синяки от ударов, которые наносили мусульмане, потому что он встал позади Харидаса, и получается, все удары пришлись на Махапрабху, а не на Харидаса. И когда Харидас Такур увидел действительно эти синяки, эти кровоподтеки на спине Господа, его сердце растаяло, он заплакал, он сказал: «Господь, ради меня ты претерпел такие трудности, ты испытал столько боли». Yeah, so what is the teaching of this past time, you know? So Mahaprabhu, he gave teach, if any devotee life coming any problem, and if from your core, you know, you calling to Lord, that I'm Lord, you know, he always he help to this devotee, always protect to this devotee, but necessary, you are become devotee, you know, you are become devotee. And that time by from this core, you can calling to Lord. Why? Everybody heart, you know, everybody heart, Lord is the sitting the heart of everybody, you know, sitting the everybody heart. So this all inspire, you know, all inspire. Who is they gave this and all inspire? The Lord gave to all inspire to this jiva. So
So necessary our bhakti is the pure bhakti. One pointed if you are bhakti, always Lord, he protect this devotee. Какова же мораль этой истории? Если преданные сталкиваются с трудностями, но они из самого сердца, из самой глубины своего сердца молятся Господу о защите, Он приходит и защищает их. Но необходимы два фактора. Первое, нужно молиться очень искренне, из самой глубины своего сердца. А второе, нужно быть преданными. То есть, когда мы действительно совершаем преданное служение, когда мы совершаем чистое бхакти, шуда бхакти, и когда мы однонаправлены, то есть направлены только на Кришну, тогда Господь неизменно приходит к нам и помогает нам. Господь присутствует в сердце каждого живого существа, в том числе и в нашем сердце. Поэтому, когда мы искренне взываем к Нему, Он слышит нас, и Он помогает. Но нужно следовать чистому, преданному служению. Yes, so Mahaprabhu, he told Haridas Thakur, oh Haridas Thakur, why I am very quickly came this world? Well, only for you, Only for you, I am very quickly came this world. So he are telling, Vrindavan Das Thakur, he is telling, they're telling, this is the one nature of Lord. What is the nature of Lord? His nature is the Lord. He is always doing glories of devotees. He knows how can doing glories of devotees. But devotees, they don't want, this own glories. Always devotees, they very hidden way. They want, nobody disturb to me. Always I can chanting this Lord's name. Devotee, he don't want his name and fame. Devotee don't want. But Lord nature is the always he doing glory of devotee. Like this Madhavendra Puri. Yeah. When for this Madhavendra Puri, when Khichra Gopinath, when he's stealing this sweet, this is the Madhavendra, this sweet is rice, when he's stealing. And when this Pujari came, telling, oh Madhavendra Puri, you are very glorious, himself Lord Gopinath, he's stealing sweet rice for you. This whole world, you are topmost devotee of Lord, But when he gave this sweet rice and when Madhavendra Puri eat, then this night he did not stay there. This night he went to Jagannath. Mm-hmm. Even why? When morning time he coming, then what happening? So many people coming, oh, Lord, stealing sweet rice for Madhavendra Puri, then all people coming take darshan to me. This is the disturb for my bhajan. Then he left that place, went to Jagannath Puri, But when he came to Jagannath Puri, then Lord Jagannath, he gave dream to this king. Oh, one my devotee, his name is Madhavendra Puri. This is Vrindavan to come to Puri. He wants to take some sandalwood, he wants some chandan, sandalwood for me. You can collect it and give to him. This king thinking, oh, who is this great personality came here? And Jagannath himself gave dream to me. Then when he came to Jagannath Puri, he take this all paraphernalia, doing arati, take this garland. And when he came, then he invite to him, gave so much respect. They saw, here telling, devotee don't want this name and fame, but this is the nature of Lord. Always he doing glory to devotee, always glory. This is the nature of Lord. И Махапрабху сказал Харидасу: «О Харидас, я пришел в этот мир быстро, только ради тебя. Только в ответ на твой зов я так быстро откликнулся, я так быстро не зашел». И Вриндаван Дас Такур объясняет это лилой из читания Бхагавата, что Господь не только не может терпеть страдания своих преданных, но Он также знает, как наилучшим образом их прославить. Какова природа преданных? Преданные не хотят славы, они не хотят почестей, они совершают свой бхаджан, свою духовную практику скрыто. Потому что если люди узнают, что они совершают духовную практику, что они возвышенные преданные, они начнут беспокоить их духовную практику. Поэтому преданные всегда ведут себя скрыто. Они прославляют Бога. Они не хотят своей славы, они хотят прославить Всевышнего. Но чего хочет Господь? Господь всегда хочет прославить своих преданных. Например, как в истории с Мадхавендрой Пури. Мадхавендра Пури пришел в Бримуну, и ради него Гопинатх украл кир, украл сладкий рис.
И поэтому Гопинатха потом стали называть Кирчора Гопинатха, то есть Гопинатха, который украл рис. И когда ночью Пуджари Гопинатха принес Мадхавендра Пури этот кир, этот сладкий рис, он сказал: «О Мадхавендра Пури, ты самый возвышенный, преданный во всем мироздании, потому что ради тебя Гопинатх сам лично украл этот кир. Ты настолько прославлен, сам Господь сделал это ради тебя». Мадхавендра Пури вкусил этот кир, этот сладкий рис, который ему принесли, и в ту же ночь ушел из Римуны, потому что он прекрасно понимал, что сейчас ночь, утром Пуджари скажет всем остальным горожанам, всем остальным жителям деревни, что ради него, ради Мадхавендра Пури Гопинатх украл кир. Люди узнают: ничего себе, ради преданного Господь сам украл сладкий рис, и придут к Мадхавендра Пури, чтобы получить его даршан, чтобы получить даршан возвышенного преданного. Но Мадхавендра Пури не хотел этой славы. Он не хотел, чтобы приходили к нему и прославляли его как самого возвышенного. Поэтому он той же ночью ушел в Джаганнатхапури, стремясь избежать славы. Но что хочет Господь? Господь хочет прославить своих преданных. Поэтому, хотя Мадхавендра Пури спасался от славы, в Джаганнатхапури его ждали с почестями. Потому что сам Джаганнатх пришел во сне к правителю Пури, к царю, и сказал: «О царь, в Джаганнатхапури со сандаловой пастой для меня, за чиндалом, идет мой возвышенный преданный, Мадхавендра Пури. Пожалуйста, встреть его должным образом и дай ему сандаловую пасту». Царь проснулся и подумал: какой же это возвышенный преданный, что ради него, ради его встречи Джаганнатх сам во сне ко мне явился. И, конечно, после такого даршана во сне Господа царь велел все подготовить, все параферналии, все предметы, которые нужны для поклонения Мадхавендра Пури. И его встречали уже с гирляндой, с тарелочкой для арати, для проведения приветственной церемонии. Таким образом, Мадхавендра Пури хотел избежать славы и ушел в Джаганнатхапури, чтобы его не прославляли. Но в Пури его уже встретили, готовы прославить, потому что Господь всегда хочет рассказать о славе своих преданных всем. Yeah, so here, you know, he's telling, so for devotee, you know, if you, you know, you can do anything for your devotee, you know. So he gave example, sometime for devotee, you also drink also fire, you know. You drink fire. Well, when this Krishna with this Sakha, he went to cow grazing in the Bhandaribhat, in the Bhandaribhat. When you go to cow grazing for Bhandaribhat, how this Sakha, you know, sit down there and there take this breakfast and this all cow left there, the cow grazing. You know what happening? When this cow sighing very nice grass, you know, green grass, and there what happening? They are eating this green grass, then they are entering, they are very big forest, you know, they are Munjatabi, they are such a very big tree there. So they are entering there. When entering there, then Kansa always, you know, sent this some messenger. When coming such a time, you can kill Krishna and Krishna's Alsakha. And what happening when this cow enter this forest, hidden forest, then Sakha telling, oh Krishna, where are a cow? So Krishna, well, you can see, we are going to searching this cow. So when this Krishna sit down this tree, under boundary tree, then Alsakha, they are going to searching this cow. When they're searching this cow, that time, you know, Kansas, they are, what, Kansa, Duta, you know, Kansas, send some, what? I understand, like servants, yes. Messengers. Yes, servant. Okay. Then they are what they are doing, they are due to fire, you know, they are burned this fire. And burn their fire, they are now inside the fire, this all cow, and this Alsakha, then they are calling, oh Krishna, save us, oh Krishna, save us. That time Krishna manifested there. Then, you know, everywhere burnt, everywhere. Then Krishna telling, oh Sakha, now you can close your eyes, you know. And when they are close his eyes, then Krishna, you know, doing like this, you know, handful. And then this drink, the all fire is the drink. And when fire they drink, then when they are open this eye, then they are anything is not there, you know, fire is not there. They are sitting under this banana tree and very cool wind coming, and they are all cow there, and they are very nicely sit down, you know. So telling, what is this teaching of this pastime?
know, they are telling what is this gabhi, gobhi, go meaning senses, you know. So what happened when they are saw this green grass, then what happening when this green grass eating, they are then enter this very, you know, this forest, you know, enter this deep forest. What is this meaning? Go meaning is the our senses, you know, senses. What is the green grass? This green grass is this material world, you know. But this gobhi, through this senses, you know, this jiva, when they look like this material world, you know, very look like very beautiful, you know. Material look like very beautiful. What is the this material life, very good life. Then what happening? This is gobhi, meaning our senses, slowly, they are entering the very hidden forest. In the hidden forest, then what happening? Then this kansas, this servant, they are, you know, they are put this fire. What is this? This material world is the sansara dhaba nala lidha loka pranaya karunya ghana ghanatvat. Telling this material world always burn this fire. Always they are material world, always they are in the burning people, you know. Adhyatmik, adhidaivik, janma, mritu, jara, always this came suffering. Then what can I do? Then this all sakha cow, they take shelter to Krishna. When they tell shelter to Krishna, then Krishna is the appeared there. You know, Krishna is the appeared there. So this will give teach when you are always burnt this material wall. If you are taking shelter of this Krishna, then what happening? Krishna manifested there. And then Krishna telling you, close your eyes. Like this, when you are close this eyes, meaning one pointed, when you are take the shelter of Krishna, you know, sarva dharman paritejya mam ekam saranam brajam. So when one pointed, you are take shelter to Krishna's lotus feet, then what happening? Krishna manifested there. Yeah? And there, what happened? Then Krishna, he drinks all higher than he drinking. When this material, you know, exist every drink, then what you can say? Oh, you are go to Goloka Vrindavan and very cool wind coming and sitting there. This all kind of suffering the finishing. So here they be telling, oh Prabhu, her devotee, sometime you are also drinking fire, also drinking for a devotee. Ради своих преданных Кришна готов на все. Он может даже выпить огонь, чтобы защитить своих преданных. Например, как это было в Пандерване. Кришна и мальчики-пастушки пошли пасти коров. Настало время принятия прасада. Они сели, чтобы принять прасад, а коровы в это время паслись рядышком. И постепенно коровы увидели, что есть более сочная трава, и начали идти в направлении этой травы, то есть уходить от места, где сидел Кришна и мальчики-пастушки. И так коровы в поисках все более сочной, все более вкусной, свежей травы уходили все дальше и дальше. И постепенно они, привлеченные этой травой, ушли совсем далеко, забрели в дремучие джунгли. И мальчики внезапно увидели, что коров нету. И они сказали: «Кришна, а где наши коровы?» Потому что они остались сидеть одни, а коровы ушли. И тогда мальчики-пастушки пошли искать коров. И они тоже пошли вслед за коровами и забрели в эти дремучие джунгли. Но ведь в это время Камса всегда посылал своих посланников, своих слуг, чтобы убить Кришну. Потому что он знал, что Кришна это станет причиной его смерти. Поэтому он всегда посылал своих слуг и искал возможность, как бы навредить Кришне, как бы уничтожить его. И сейчас слуги Камсы увидели, что коровы и мальчики-пастушки забрели в эти непроходимые джунгли. И они подожгли ту территорию, где были коровы и мальчики-пастушки. И оказавшись в беде, мальчики-пастушки начали звать: «О, Кришна, пожалуйста, спаси нас! Кришна, Кришна!» И тогда Кришна появился в этом месте. Он сказал мальчикам-пастушкам: «Закройте глаза». Те закрыли глаза. Потом Кришна сложил ладони в виде, в такой форме сложных ладоней, как бы весь огонь притянул на себя и выпил. То есть он собрал весь огонь в свои ладошки и выпил его. После этого он попросил мальчиков-пастушков открыть глаза. Они открыли глаза и увидели, что никакого огня нету. Они сидят под деревьями бананов. И дует очень прохладный, приятный ветерок. Так Кришна спас своих мальчиков-пастушков, проглотив ради них даже огонь. То есть он готов даже на это ради своих преданных. В чем же история, в чем же мораль этой истории? Что мы должны извлечь из этой истории для нас, для нашей духовной практики?
Го означает не только корова, но и чувство. И наши чувства тоже всегда в поиске наслаждения. Так же, как коровы ищут зеленую сочную траву, так же и наши чувства ищут всегда объекты наслаждения. Как бы удовлетворить свои чувства? Мы всегда стремимся к этому. И когда коровы забредают в эти непроглядные джунгли, это символизирует так же, как мы, желая наслаждаться, попадаем все глубже и глубже в этот материальный мир. То есть мы видим материальный мир, мы видим в нем какие-то красивые объекты, думаем, что мы сможем ими наслаждаться, получить удовольствие с помощью них, и все глубже и глубже погрязаем в материальное. Так мы забредаем вглубь этого материального мира, погружаемся в него, погружаемся в мирское. И тогда что происходит в истории с мальчиками-пастушками? Слуги Камсы поджигают эту территорию, и мальчики-пастушки и коровы оказываются окруженными огнем. И также и мы, когда мы попадаем в материальный мир, когда мы стремимся наслаждаться, нас также поджигают. Что это за огонь? Самсара давана лалида лога, поем мы в Дурваштаке. Мы говорим, что этот материальный мир подобен лесному пожару, в котором мы горим, мы страдаем. Какие есть виды страданий? 7 видов страданий. Адхиатмика, адхибаутика, адхидайвика. Адхиатмика – страдания от ума и тела. Адхидайвика – страдания от полубогов, то есть от стихийных бедствий, поскольку за природу, за погоду отвечают полубоги. И адхибаутика – страдания от других живых существ. Кроме того, джанма, мритю, джара, бьядхи. Когда мы рождаемся, джанма, мы страдаем. Джанма, мритю, когда мы умираем, мы страдаем. Джара, когда мы стареем, мы страдаем, потому что в старости организм уже не функционирует так же, как хорошо. Джанма, мритю, джара, вьядхи. Кроме того, вьядхи, мы еще и болеем. То есть мы страдаем от ума и тела, от других живых существ, от полубогов. Мы страдаем, когда рождаемся, мы страдаем, когда болеем, страдаем, когда стареем и страдаем, когда умираем. Поэтому вся наша жизнь в материальном мире, по сути, это одно бесконечное страдание, это одни бесконечные проблемы и боль. И что же делать в этой ситуации? Что сделали мальчики-пастушки, когда они оказались в огне? Они стали молиться Кришне. Они сложили руки молитвенно, закрыли глаза и молились Кришне. Это символизирует, что когда мы в беде, мы тоже можем молиться Кришне. Когда мы закрываем глаза, это значит, что мы не видим никого вокруг. Мы устремлены только на Кришну. Мы сконцентрированы только на Нем. Сарват харма паритяджа мам экам шаранам враджа. Кришна говорит, предайся только мне, вручи себя полностью мне. И поэтому, когда мы в беде, если мы действительно хотим помочь себе, мы закрываем глаза, то есть мы молимся только Кришне, концентрируемся на Нем, понимая, что кроме Него никто нам не поможет в этой жизни. И тогда Кришна появляется. Он появляется, собирает весь огонь, все наши проблемы, все наши страдания себе в ладошки и выпивает этот огонь. И затем мы открываем глаза и видим, что проблем нету. И как мальчики-пастушки сидели под деревьями банана и ощущали прохладный ветерок, так же и мы, когда предадимся Кришне, когда будем искренне взывать, мы однажды увидим, что нет проблем, и мы находимся на Голоке Вриндавана, мы находимся в духовном мире, мы с Кришной, и все вот эти ужасы, которые были в этой материальной жизни, они остались позади. Yeah, and telling Haridas Thakur Prabhu, sometime, you know, you are become servant of your devotee, you know. Sometime you are become servant of your devotee. Then he gave example, well, whom he became servant, well, Pandavas, you know. When they are Pandavas, they are going to be battle, fight. Then Krishna is telling, you know, you are one time I can do, try one, give chance to him, you know. So I am become your servant and I can go to Duryodhana. Duryodhan, and he asks to him, you know, asks to him, oh, Duryodhan, they don't want your kingdom, only they want only 5 village. You know, the 5 Pandavas only gave to 5 village, only can give to them, they become happy, they don't want more anything, you know. Then Krishna, he becomes servant of Pandavas, then he went to Duryodhan, yeah. Then he asking, oh, Duryodhan, they don't want kingdom, only you can give to 5 village, and they are, you know, they are nicely 5 village, they are maintaining, and they are kind of staying very nicely. Then Duryodhan telling, without fight, even I, you know, I did not want to give anything to them, you know, did not. Then before what happening, Duryodhan, he
He thinking, oh, Krishna is the cowherd wage, before cowherd wage. So I can pay to him very nice, nice food and I can control to him. Then Krishna, then telling Duryodhan, oh, Krishna, first you came, you can eat. For you, I arranging very nice, nice food, you know, very good, good, special food arranging you. Krishna telling you, oh, Duryodhan, you know, three place person they can eat. What is three places? If I am somebody hungry, when you give to somebody, then he can eat. But I am Atmaram Aptakam. You know, I am completely, I have no hungry anyhow. So next place, next eating, if which purpose you came, if this purpose you are fulfilled, you know, if this purpose you are fulfilled, then you thinking, oh, I am come to here, my desire is fulfilled, then I can eat. But which purpose I came, this purpose has not fulfilled. And third place where he eat, if he is some devotee, you know, if some devotee by love, affection, he gave something, gave to Lord, Lord telling, patram puspam phalam tvayam jome bhaktyaha prachati. If my devotee, there are four things, you know, patram puspam phalam tvayam, by love, affection, they are gave, I am accept. Yes, if my devotee gave, bale, I am, you are not devotee, bale, you are not my devotee. Why? Five Pandavas is the my devotee. Who is the my devotees? Devotees, they are my devotees. Yeah. Who is the not my devotees? Devotees, not friendship with my devotees. Who is the enemy of my devotees? They are also my enemy. So you are not my devotee, you are my enemy. Why? Pandavas, my devotee, you are not devotee of, you are not friendship with the Pandavas. Then Duryodhana angry. Well, why did not tell before me? I am for you, you know, making so nice, nice food. Why did not tell before? Yeah, so I can try to bind to you, put in jail. Huh? Then Duryodhana gave order, you can bind to Krishna, put this jail. Then Krishna, well, you bind to me? Well, yes. Then Krishna, he sang this inverse finger, you know, Viswarup saying this. And there are so many Krishna who are looking. Krishna, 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 Krishna. Then Krishna went to Vidur's house, you know. He went to Vidur's house. He's a very good devotee and very poor, you know, very devotee. That time Vidur is not there. Vidur went to outside his wife there. When this wife he saw, oh, Krishna is the king of my house. I am such a poor person. But Krishna is the king of my house. Then, you know, then he sat down to him and he gave the skin of a banana, you know. And throw the banana, you know, Krishna very, you know, very nicely Krishna, he eat this skin of a banana. When Vidur he came, oh, Pagli, what are you doing? Oh, mad person, what are you doing? You gave to skin Krishna and banana throwing, but he by love affection gave Krishna, he eating. Then he coming, some consciousness, oh, what are you doing? I gave skin. Then he tried to give to him banana. Then Krishna telling, oh, Vidur, don't eat banana. I don't eat skin. Only I am eat the love and affection. You know, what test before coming through this banana? Now this banana not come this, that kind of, you know, that kind of happiness not coming this banana. So this way here telling, sometime Krishna, he became the servant of a devotee. And when going this is Mahabharata fight, what Krishna doing in the chariot? In our India, who became chariot? Very poor person and very ordinary person, they are become chariot, you know? They are carry of chariot, in carry of chariot, what telling? Mm-hmm. Yeah. I understand. So, huh? Like driver. Yeah, driver of a chariot. So Krishna also became driver of a chariot. And when this horse became hungry, Krishna also pay to them. And when they are tired, Krishna also doing, you know, massage to this horse, you know. So here telling Bharidas Thakur, oh Prabhu, you are, you know, by love affection, you are such a controlled devotee. Sometimes you are become servant of a devotee, servant. You know, how you are doing so much love to devotees. Mm-hmm.
Итак, это мы все обсуждаем разговор между Махапрабху и Харидасом Такуром. Махапрабху напомнил Харидасу Такуру, как он спас его, когда Харидаса Такура избивали. Харидас Такур был очень тронут такой заботой Господа и начал прославлять его, говоря, что Махапрабху, Господь, всегда заботится о своих преданных. И вот первый пример, который мы прослушали, с тем, как Кришна поглощает огонь, это первое, что сказал Харидас Такур. Он сказал: «Господь, ты так любишь своих преданных, что ради них готов поглотить даже огонь». То есть это первый пример, который привез Харидас Такур, подтверждая, что Господь очень любит своих преданных и ради них готов на все. Второй пример, который приводит Харидас Такур, это отношение Кришны и пандавов. Кришна так любит пандавов, он готов стать их слугой. То есть обычно преданные служат Кришне, но здесь Кришна готов служить своим преданным пандавам. Первый пример. Когда Кришна выступил в качестве посланника пандавов, то есть он, по сути, был слугой. Слугой, который пошел к Дурьодане в попытке договориться о мире. Он сказал Дурьодане: «О, Дурьодана, пандавы не хотят всего твоего царства. Дай им просто 5 деревень, поскольку 5 пандавов, 5 братьев. Дай им просто 5 деревень, чтобы они смогли править, а все остальное царство оставь себе». Хотя это царство по праву принадлежало пандавам, но они готовы были пойти даже на такую уступку, то есть отдать все Дурьодане, попросить себе только 5 деревень, чтобы править. Но Дурьодана сказал: «Что? 5 деревень? Да я без битвы даже не дам им места, чтобы иголку воткнуть. Я не отдам им ничего». И Кришна, получается, не смог договориться с Дурьоданой. А Дурьодана ранее подумал, когда ждал Кришну, что Кришна — это всего лишь пастух, обычный деревенский житель, и с ним будет очень легко совладать. Он думал, что Кришна, как обычный простачок, пастушок, очень любит кушать. И Дурьодана решил: если я вкусно накормлю Кришну досыта разными лакомствами, угощениями, то Кришну я смогу подчинить, потому что он просто будет доволен, потому что вкусно покушает, и будет следовать тому, что я скажу. Поэтому Дурьодана велел подготовить очень много роскошных, изысканных яств для Кришны, чтобы накормить его и затем подчинить. Но каково же было удивление Дурьоданы, когда Кришна от всего отказался? Он не стал кушать ничего, ни крошки, не притронулся ни к одному блюду. Дурьодана сказал: «Как? Ты не будешь пробовать? Я велел столько для тебя приготовить». Кришна сказал: «Нет, потому что обычно кушают по 3 причинам. Первая причина — если кто-то голоден. Например, вы голодны, вы что-то вкушаете». Кришна сказал: «Я не голоден. Я, в принципе, не бываю голодным. Я аптарам, аптакам. Я черпаю удовлетворение сам в себе. Я полон. То есть я не испытываю недостатка, нехватки в чем-то. Я не чувствую голода. И поскольку я не голоден, как я могу кушать? Это первая причина, почему я не приму твои подношения». Вторая причина. Люди кушают вместе, если они смогли договориться. Например, деловая встреча, решается какой-то вопрос, люди пришли к соглашению, они договорились о чем-то, и чтобы это отметить, закрепить свою сделку, они могут разделить вместе трапезу. Кришна сказал: «Я пришел к тебе с целью получить 5 деревень для пандавов, но ты отказал мне в этом, то есть мы не достигли соглашения, поэтому я также не смогу вкусить пищу, которую ты предлагаешь мне». И третья причина. Кришна кушает, когда есть отношения. Когда преданный с любовью что-то предлагает ему, он говорит в Бхагавад-гите: «Патрам, пушпам, палам, тоям, йоми бхактиха, париять хачи». То есть Кришна принимает 4 подношения, если они сделаны с любовью, в бхакти. Когда есть бхакти, Кришна принимает. Он принимает все: патрам, листы, пушпам, цветы, фалам, плоды, таям, воду. То есть очень простые подношения Кришна принимает, но если дать их с любовью, если есть отношения. Кришна сказал Дурьодане: «У нас нет с тобой отношений, ты не мой преданный, поэтому, поскольку ты не преданный, ты не предлагаешь мне с любовью, поэтому я не приму». Дурьодана сказал: «Я не твой преданный?» «Да, не мой, потому что ты враг пандавов. Пандавы – мои преданные. Друзья моих преданных, – говорит Господь, – мои друзья. Враги моих преданных – мои враги. И поскольку ты враг пандавов, ты мне не друг, ты мне враг, и я ничего не буду поэтому принимать». И сказав это, Кришна приготовился уйти. Тогда Дурьодана разозлился. Он подумал: я для этого пастуха. Велел приготовить столько угощений, а он пренебрегает мной и собирается уйти. «Эй, стражники, схватите его! Заточите его в темницу!» Кришна сказал: «Ты хочешь меня схватить? Ты хочешь заточить меня в темницу?» «Да! Ну-ка, слуги, заточите его!» И тогда Кришна проявил свою огромную вселенскую форму, которую невозможно было связать.
И кроме того, Кришна был везде. Здесь Кришна, тут Кришна, там Кришна. Кого было связывать? Кришна везде, и он вселенская форма, он огромных размеров. Поэтому слуги Дурьодна ничего не смогли сделать. После этого Кришна пошел в дом Видуры. Видура — это преданный Кришне, и он живет небогато, бедно. В то время, когда пришел Кришна, Видуры дома не было, но была его жена Видурани. И увидев Кришну, она так обрадовалась. Кришна пришел, сам Кришна пришел. Она была так рада видеть его, что немножко растерялась даже. Она усадила его и не понимала, чем же накормить его. Ведь пришел Кришна, ей хотелось позаботиться о нем, дать ему что-то, угостить чем-то. Но они жили очень бедно с мужем, и у нее, по сути, ничего не было. И она взяла бананы. Она начала чистить бананы, но поскольку она была так рада видеть Кришну, что не отдавала отчет в том, что происходит, она из-за этой радости, из-за этого такого полубезумного состояния начала чистить бананы, бананы выкидывать и давать Кришне кожурки от бананов и кормить Кришну кожурками, потому что она была так счастлива видеть его, так рада, что она не понимала, что происходит. Она полностью была погружена в то блаженство, которое испытывала, созерцая Кришну. Кришна принимает что? Только любовь. И поскольку Видурани с большой любовью давала ему, он принимал, хотя она давала кожурки от бананов. То есть Кришне не важно, что дают, ему важно, как дают. Поскольку ему давали с большой любовью, он ел эти шкурки от бананов, эти кожурки, и ел с большим удовольствием. Пришел Видура, и он видит, сидит Кришна, сидит его жена Видуры, Видурани, и кормит Кришну кожурками от бананов, а бананы выбрасывает. Видура на нее прикрикнула: «Э, Пагали, глупая, что ты делаешь? Ты выбрасываешь бананы и кормишь Кришну кожурками от бананов». И, услышав этот окрик, Видурани очнулась. Она немножко пришла в себя, посмотрела, что она делает, и увидела, что действительно она выбрасывает бананы и кормит Кришну кожурками. И тогда, придя в себя, она начала кормить Кришну уже бананами. И Кришна сказал Видуре: «Видура, ты все испортил. Вот раньше было так вкусно, так хорошо, а сейчас мне уже не так вкусно. Сейчас я получаю уже меньше удовлетворения, потому что я не кушаю, Видура, ни бананы, ни шкурки от бананов. Я вкушаю только ту любовь, которую преданные мне подносят. Поскольку Видурани, твоя жена, подносила мне шкурки от бананов с большой любовью, я принимала эту любовь. Но сейчас, по сути, Видурани пришла во внешнее состояние сознания, она уже лучше понимала, что она делает, и кормила Кришну этими бананами, но уже не было таких чувств у Видурани, которые она испытывала раньше. И поэтому Кришна сказал: «Видура, раньше мне было вкуснее, когда меня кормили кожурками от бананов». Okay, then when Haridas Thakur, you know, when Haridas Thakur listening this thing, you know, then he's the Haridas Thakur repented. Haridas Thakur, ये बोलो ओ प्रभु, you know, I am is the very fallen person. I am the insect of this is the stool. I am the, you know, all kind of caste. I am completely out of all caste. When somebody take darshan, you know, they are become sinful come to them. When somebody touch me, you know, they are also become impure. I am completely, you know, I am completely fallen person. But you such a person, you liberate to me, you know, I am such a person, fallen person, you do liberate to me, you know, this is your glory. Then he gave example: O Prabhu, only not you liberate to me, you also liberate to so many devotees, you know. Then he gave example Draupadi, you know. Draupadi, you know, before he have so much proud, oh, I am his five husband, you know, he is the Bhim, he is the that time topmost, you know, playing this club. And Arjun, you know, he's the bow, topmost of Dhanurdhara of Arjun. And Yudhishthira Maharaj, he's the big, you know, fighter. Nakul Sahadev also, this is soldier, fight of soldiers, he's the biggest. They are Maharathi, Rathi Maharathi, meaning they're big, they have so much glory. If somebody, husband, very powerful, this wife, oh, I am my husband, that person, so much is proud, you know. My husband, this, that, you know, which is so powerful. But if some five husband and very, very powerful, you know, how much he have proud. Oh, I am very, anybody cannot touch to me, you know, before she thinking. But when
high Pandavas, you know, playing this gambling, and then they are lose this Draupadi also, they are lose this kingdom, lose Yudhishthira Maharaj, this five Pandavas. First he also lose this Draupadi, that Duryodhana telling, oh Dushasan, Draupadi, now she is not queen, now she is our Dasi, you know, our servant, and bring to her, you know, bring to this bring to this assembly. Then that time, you know, this Draupadi is the staying, this is the ladies problem, that time, see situation, ladies problem. But our India, when ladies problem, there are 4-5 days, they don't touch to anybody, you know, they are staying some secret place. But that time they are not going outside, but that time Dushasan by force, and he bring to, you know, by pulling and bring to assembly of this, they are. And Duryodhan telling, oh, Dushasan, you naked to her, you know, and sit my lap, you know, set the lap. That time Draupadi, he looking this five husband, but they are already loose to her, you know, they cannot stay, tell anything. Then he saw, they are our Guru Bharga, they are Pitamaha Bhishma, they are the Dronacharya, they are Kuru Guru, Kula Guru, this is the that time. At that time also, Dhritarashtra also, they are like this father, forefather, you know, always they are protect their, you know, person. But he see looking to everybody, maybe something they are telling me, you know, maybe save me, but anybody cannot save to her. Anybody is not saving her there. That time, you know, when nobody saved, that time he two hands doing like this, oh Krishna, only you are such a person, you know, when coming so much problem to somebody, only you can protect to him. Nobody this material world, you know, protect to anybody. Only you can protect to me. When this hand being like this, that time Krishna himself take the form of a cloth, he surrounding to Draupadi. You know, then Dushasan is a very powerful person. He tried to pulling this sari. You know, this sari became like this mountain, but sari never finishing. Last Dushasan is the fall down, you know, last is the fall down. Then everybody thinking, oh, this nari made by sari, na sari himself became this ladies, you know, nobody understand, you know, this way give teaching, you know, this pastime. Sometime you are thinking also, oh, my husband protect me. Sometime husband thinking my wife protect me. Somebody thinking, oh, my father maybe protect me, maybe my money protect me. But last time nobody protect us. This material world, only this material world, only this is the selfish, you know, telling how are you, our India telling, aap kaise ho, jab tak jeb mein paisa ho, meaning how are you, when telling, when he have position, he have money, he have personality, then telling how are you. But when this finishing, telling who are you, not telling how are you, you're telling who are you know, understand? Who are you? I am don't know you. You know, this material world is very, very, you know, surprise this material world. This way he give the cheat, teach it to us, this material person, no, when coming some problem in your life, some dangerous life, nobody protect you, anybody not protect you. He protect only Lord Krishna, he's the protect you. So here telling, oh Prabhu, you know, Draupadi, how you are liberated to Draupadi, when nobody helped her, that time only you are helped her, no? How you are merciful person. И далее Харидас Такур прославляет Господа. Он говорит, Господь, я настолько ничтожное существо, я ниже, чем червяк в испражнениях, я греховен, я очень низкого рождения, я просто вне кастовый. Я настолько падшая личность, что если кто-то слышит мое имя, он оскверняется. Если кто-то видит меня, он получает греховные реакции. Если кто-то касается меня, он тоже получает неблагоприятные греховные реакции. Но, Господь, ты настолько исполнен сострадания, что ты пролил милость даже на меня. Ты спас даже такое ничтожество, как я. Насколько же ты великодушен. И далее Харидас Такур молится. Господь, ты спасаешь не только меня,
ты защищаешь других своих преданных, например, Драупади. Когда пандавы проиграли, играли в кости с Шакуни, они проиграли свое царство, они проиграли Драупади, они проиграли абсолютно все. И тогда Дурьодана велел Душасане: иди и приведи Драупади, поскольку ее уже проиграли пандавы. Он сказал: теперь она не царица, ее проиграли, теперь она наша служанка. Иди и приволоки сюда нашу служанку. В это время у Драупади были женские дни. И в Индии принято, что в это время женщины особо никуда не ходят. Они сидят уединенно в своем месте 4-5 дней и стараются никого не беспокоить. Но Дурьодхана сказал: притащи ее сюда, притащи нашу служанку. И тогда Душасана, он не привел Драупади, он проволок ее через все царское собрание, чтобы унизить ее. После этого Дурьодхана сказал: раздень ее, сними с нее сари и посади ее мне на колени, то есть чтобы унизить ее, чтобы опозорить и обесчестить. И тогда Драупади начала смотреть на своих мужей, потому что раньше у нее было очень много гордости, очень много абхимана. Если даже в этом материальном мире у кого-то муж занимает высокое положение, муж — влиятельная личность, жена гордится этим. Она гордится репутацией мужа, она гордится его славой, его могуществом и думает, что с ней ничего не произойдет, потому что ее муж — очень влиятельная личность. Даже в этом материальном мире мы можем такое наблюдать. А у Драупади было 5 мужей. Не один такой муж, влиятельный и могущественный, а 5 мужей. При этом необычные личности. Бима — лучший из тех, кто сражался на булавах. Юдиштира — прекрасный воин, всегда спокойный. Лучший лучник тоже был ее мужем. Накула Сахадева тоже прекрасные воины. Слава всех этих воинов, Арджуны и остальных пандавов, гремела повсюду. Повсюду было известно, что они прекрасные воины, что они великолепно сражаются. И поэтому Драупади думала: у меня такие могущественные мужья, такие искусные воины. Что со мной может случиться? Ко мне даже никто не притронется, потому что у меня такие влиятельные мужья. Но ее гордость была разрушена в этой лиле, потому что она с надеждой взирала на своих мужей, думая, что они сейчас что-то скажут. Они, конечно, не позволят случиться тому, что Дурьодхана хотел с ней сделать. Но ведь пандавы проиграли ее. Она уже не принадлежала им, поэтому они ничего не могли сделать. Они просто сидели и ничего не делали. И Драупади была шокирована. Когда она поняла, когда она осознала, что мужья ее не защитят, она посмотрела на старших, на Дроначарью, на Крипачарью. Она посмотрела на тех, кто старшие мужчины в роду, потому что они заботятся о роде, они защищают семью, они покровительствуют слабым. Но и старшие тоже ничего не смогли сделать. Они просто молча взирали на то, как Драупади собирались унизить. Драупади попыталась сама защитить себя и тоже не смогла. И когда она поняла, что мужья ее не спасут, что старшие ей не помогут, что она себя тоже не защитит, она поняла, что нет другого выхода. Все, не осталось больше у нее вариантов, как защититься. И тогда она протянула руки к небу и искренне начала взывать к Кришне, понимая, что только он. То есть она полностью вручила себя этим жестом, понимая, что никто другой, и даже она сама себя не защитит. И тогда Кришна немедленно пришел на помощь. Он принял облик ее сари, окружил ее тело, и Душасана пытался стягивать это сари с Драупади, но у него ничего не получалось, потому что Кришна стал бесконечным сари. То есть сколько бы Душасана ни тянул это сари, все равно сари оставалось на Драупади. У Душасаны была сила 10 000 слонов. Он был необычайно могущественным воином. И он тянул это сари, но оно не заканчивалось. Из этого сари просто целая гора уже образовалась. И потом Дурьодхана, обладающий даже такой силой 10 000 слонов, он просто упал. Потому что все, его силы 10 000 слонов иссякли. Но сари никак не заканчивалось. И люди не понимали, может быть, эта женщина превратилась в сари. Как вообще возможно, чтобы эта сари никак не заканчивалась? И это пример, когда Кришна очень быстро приходит на помощь. Когда мы искренне взываем, он откликается на наш зов. И эта история очень важна для нас, потому что мы зачастую думаем, что муж мне поможет, жена поможет, родные помогут, деньги меня спасут, друзья мне будут помогать. Но нет, это все заблуждение. В этом мире ничто не может нам помочь, абсолютно ничто.
И даже мы сами не сможем себе помочь. Только Кришна может помочь нам. И этому учит нас данная история. В этом мире все отношения построены на корысти. Все отношения строятся с вами только тогда, когда с вас можно что-то поиметь, когда можно что-то взять от вас. В Индии говорят «апкесихе», «как вы», то есть «ап», «как вы», когда у вас что-то есть, когда у вас есть деньги, когда вы занимаете положение, сами все очень учтивы. «Как вы», «как ваши дела», «как ваше здоровье», «как семья». Перед вами лебезят, потому что у вас есть что-то. Люди хотят это что-то получить от вас, поэтому они так вежливо разговаривают. Но когда с вас нечего взять, уже не апкесихе, не как вы, а тум конго. Ты кто такой вообще? Не ап, а тум. То есть уже люди не узнают вас. Им все равно, кто вы, им все равно, как у вас дела, как у вас на работе, как у вас семья. Они даже общаться с вами не хотят, потому что все, с вас нечего получить. Поэтому этот мир корысти, это мир эгоизма. И отношения здесь строятся только на взаимовыгоде, когда от вас хотят что-то получить. И в этом жестоком, в этом эгоистичном мире только Кришна единственный, кто может нам помочь. Ни деньги, ни так называемые родственники, ни так называемая семья вам не помогут, только Господь. Okay, so here Haridas Thakur also telling so many examples, okay? You can listen to tomorrow, okay? Listen to tomorrow now, if somebody any question, they can do question, okay? Haridas Thakur возносил очень прекрасные молитвы Господу. Мы их продолжим слушать завтра. А сейчас, если есть вопросы, можно спросить Гурудева. Yeah, any question you can do, okay? Hare Krishna. Можно вопрос? Dandavad Gurudev. А, who? Индулеха? Дандават Гурудев. А, Индулеха, диди ки, джай. Мани Манджари, Мани Манджари, диди ки. Ишвара Пури Прабху ки. And Индулеха ки. Two Индулеха. Кришна Камини, диди ки, джай. And Нараяни Деви Даси ки. Нараяни, who is the with you? Who is the with you? Кто с тобой? Нараяни Анде. Гурудев. Наяна Манджари. А, Наяна Манджари. Ки джай. Анде, between? А в середине кто там? А? Канчан Прабха. Канчан Прабха, диди, ки джай. Лалита Сундари Даси, ки. И, Гурудев, Амал Кришна. Амал Прабху, Амал Кришна Прабху ки. Джа. Баларам Прабху ки. Нагари Даси ки. Иркуль Нагари Даси ки. Амал на Амар. Амар Прабху ки джай. And Индулеха Даси ки джай. Бхану Дулари Даси ки джай. Санатана Прабху ки джай. Бриндавана Чандра Прабху ки джай. Хидж Джена ки джай. Лилавати диди ки, Лилавати диди ки джай, Шамананда Прабху ки, Шамананда Дас ки джай, and Сундара Гопал Прабху ки, Туту Сундара Гопал, Алекс Баба, Алекс, Агадамана, Агадамана Прабху ки джай, Джаяниди Прабху ки джай, Радхарамана Дас ки джай, Шамананда Дас ки джай. Радика Даси ки джай. Джугал Кисвара Прабху ки джай. Ананга Мохини Диди ки джай. Ананга Мохини Диди. Джасода Нандан. Арнапунна? Хояр Арнапунна? Арнапунна? Джасода Нандан? Арнапунна? Сундар Гопал. Ишана Нандан Прабху. Где Анапурна? She is in a different place. She is okay. At home. Home. Yes, looking at YouTube, I guess. Huh? She watch this video on YouTube in another program. Oh, okay. She watch? Sundar. Okay, okay. Sundar Gopal Prabhu, Dayanidhi Prabhu ki jai. Sundar Gopal Das ki jai. And hi. Alex Baba. Nilambari. Agadamana. Agaraj, Agadamana. Remember me. Mekhala Medved Dev. Med Devi Das Devi. Mekhala.
and Jasodhara Namasko Dayanidhi Sundarupa and Aniruddha Dasi Ki Jai Kamerava. Aniruddha Dasi and connected to audio. And Jadav Das Sundar Gopal and Sachisuta Prabhu. Where are Sachisuta? Сачисота, вы где? Рудев. Иласи Дидиди. Асами Кришна. Асами Кришна. А? Who? Индулеха? Who? Индулеха кто? Дандават. А? Дандават. Дандават. Where are you? Hare Krishna. Hare Krishna. What is the question? Вопросы какие были? Да, вопрос в том. Значит, или что, если приходят какие-то Dilambari. Dilambari Dasi ki jai. Any question? What question? Вопросы. Слышно меня? Да, слышно. Да. Вопрос следующий. Значит ли, что если приходят какие-то трудности, то мы должны не стараться как-то, не прилагать усилия, как-то ну, помочь себе, а больше воспевать? И будет ли это правильно, если мы, допустим, это не будет ли как проверка Кришне, да, что вот Кришна, я вот тут воспеваю, а ты должен мне помочь? Правильно такое будет наше поведение? То есть не будет ли это вызовом? Gurudev? Yeah. If some problems come in our life, yeah. Is it mean that we should not try to remove this problem? We just try to do more bhajan, chant more harinam, chant more nicely, and don't fix on our problems, just do our practice better. And if we do like this, yeah. Maybe it's like we exempt to Krishna, like Krishna serve to us, like, oh, Krishna, I chant your holy name, you do everything. Yeah. So this is question. Yeah, you know, this is the Krishna, he must doing everything. If you want painted, you take surrender to Krishna, you know. This thing is the depend to this thing. But our surrender is not like this, you know. Our surrender, you think, okay, you are calling to Krishna. Yeah, he calling to Krishna. If Krishna protect me, no protect, no problem. But I am doing working also by this work, coming the money, I can maintain my life. I have so many protector, nobody. Okay, if you are calling to Krishna, if you save to save, then maybe no problem with Krishna, you know. Krishna, I am our, you know, our surrender is like this, you know. Our surrender is not a proper surrender. If a proper surrender, Krishna must he protect to us. But our surrender is not a complete surrender. Krishna защищает. Necessary, you are doing your own duty, no? And necessary can do your own duty. Yes. Yeah. Когда Кришна защищает своих преданных, кого он защищает? Того, кто полностью, всецело ему предался и полагается только на него. То есть тех, у кого совершенная шаранагати, совершенное самопредание. Но у нас, как правило, всегда есть план Б. Мы думаем... Хорошо. Если Кришна защитит, хорошо. Если Кришна вдруг не защитит, у меня есть работа, у меня есть друзья, то есть у меня есть еще варианты. То есть это означает, что у нас нет полного предания Кришне. И поскольку мы не полностью предаемся ему, то, соответственно, и он реагирует соответственно. Поэтому в нашем случае, поскольку у нас предание несовершенное, неполное, нам также нужно выполнять свои собственные обязанности. А вот этот вариант, когда мы все оставляем и надеемся только на Кришну, он для тех, кто полностью предался ему, у кого нет плана Б, В и С, кто надеется только на Кришну, а не на себя и не на других. Yeah, like this Srivas Pandi, there are four, you know, there are four brother, four wife, so many children, you know, but whole day, their whole family, whole day, they are chanting this holy name, you know, not doing anything. When Mahaprabhu coming and telling, oh, Haridas, oh, Srivas, you are four brothers, four wife, you are, you know, big family, you are don't doing anything all day, like mridang kartal, all day you are chanting holy name, you know, how you maintain your life, then it will, you know, three times the clapping. Well, why? Well, you know, you are
promise to Bhagavad Gita, Ananya Sintayantamam, Jajana, but you telling if one painted, if somebody takes surrender to me, I can protect his life. If you himself take this duty, so why I am doing anything? So I am, you know, so but our mind not like this situation, you know. If doing 10-20 minutes doing kirtan, then we are become bored, you know. When this kirtan become finishing, you know. And even this, when the kirtan, that time also our mind going here and there, you know. Our not mind one pointed. We always going here, so much restless our mind. So this is not one pointed, you know. When your mind completely observed to Krishna, yet that kind of belief to Krishna, complete 24 hours without Krishna, you are nothing, anything. Krishna, that time Krishna, you know, completely protect to us. But it's slowly, slowly happening. One time you cannot do jump, you know. Mm-hmm. Slowly, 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 slowly. Или пример Шриваса Такура. Махапрабху однажды спросил его: «О, Шривас, у тебя 4 брата, у твоих братьев есть жены, есть дети, то есть у вас большая семья. Ты 4 брата, жены, дети, но никто из вас не работает. Вы только весь день воспеваете святое имя, служите Богу. Как вы вообще живете? На что? Как вы поддерживаете свою жизнь, если никто в такой большой семье не работает?» Шривас в ответ просто сделал так. Он 3 раза хлопнул в ладоши. Махапрабху сказал: «Я тебе вопрос задаю, а ты хлопаешь в ладоши. Ответь мне, что ты имеешь в виду?» И Шривас сказал: «Господь, но ты же сам обещал в Бхагавад-гите. Ананья Чинтаянтамам Яджанаха Париупасате Тишам Нитьядхи Юктанам Пиогакшимам Вахам Яхам. Господь, ты сам сказал в Бхагавад-гите, что если кто-то поклоняется тебе с исключительной преданностью, ты приносишь то, чего не хватает». У кого-то микрофон фонит. «И защищаешь то, что есть». То есть если кто-то полностью предан тебе, ты охраняешь то, что есть у преданного, и приносишь то, чего не хватает. И если ты дал такое обещание, почему я не должен верить тебе? Почему я должен работать? Я следую твоему указанию. Я совершаю твой баджан. Но у нас не такая ситуация. Шривас Такур и его братья, его семья 24 часа в сутки совершали духовную практику, совершали баджан, воспевали имена Бога, а у нас? Попоем мы киртан 10 минут, ну 15, все, потом мы уже устали, киртан заканчивается, 15 минут и все, и финиш. Мы устали уже. И более того, когда мы даже поем святые имена, мы о чем думаем? О чем мы думаем? Мы думаем о материальном, мы не думаем полностью о Боге. Но когда у нас будет такая ситуация, как у Шривасы Такуры, когда мы совершаем духовную практику 24 часа в сутки, и при этом мы думаем только о Кришне, потому что мы не можем думать о другом, когда Он вся наша жизнь, вот тогда, в этом случае, у нас будет полное предание, и тогда Кришна будет полностью заботиться о нас. А пока у нас еще нет такого предания, мы должны двигаться постепенно, шаг за шагом. Мы не сможем перепрыгнуть, мы не сможем такого предания добиться сразу. Поэтому постепенно в процессе практики наше предание будет углубляться. Но сейчас у нас нет той степени самовручения себя Кришне, которая необходима, чтобы Он полностью защищал нас. И мы ничего не делали, кроме духовной практики. Окей. Thank you. Окей, Hari Bol. Tomorrow what time class? Same time? Yes, same time. Small question. Спросите, пожалуйста, во время чатурмаси мы можем ли пользоваться обычной солью или нужно обязательно, во всем должна быть морская соль, вот как написано? Gurudev? Yeah. During chaturmasya, can we use ordinary salt or we can use only sea salt? What is proper? Salt, no problem. So usual ordinary salt we also can use, not only sea salt. Yeah. Можно я обычную соль использовать? Можно. Спасибо. Еще вопрос? А можно тоже вопрос? На Райне вот пусть вопрос задает, руку поднимал. What? Такой вопрос. На Райне? У Кантин Прабхи. Кришна Махарадж. Окей. Вы были на Радхаятре? Как прошла Радхаятра? И были, получили ли вы даршан Джаганатхи? Gurudev? Yeah. Did you visit Radhayatra this year? And did you see Jagannath? How is Jagannath? How is Radhayatra? Yeah, I saw Radhayatra, you know. This time what happening? Front of Jagannath temple, there one temple there. You know, front of Jagannath temple, there one temple.
ordinary people cannot come there, you know. They are very strict rule why this is the coronavirus. Mm-hmm. So one day before this temple, through some devotee, I am know, you are one day before went there and sit down there, front how Jagannath coming, sit down chariot, and how this king came, everything you are very nice to take darshan, you know? Everything, I am there, very close to this Jagannath temple, this chariot, I am maybe very close, I am there, and very nicely to take darshan. Рядом с храмом Господа Джаганатхи, напротив, есть другой храм, маленький. Там очень строгие правила сейчас из-за коронавируса. И туда людей обычных не пускают. Но у Гурудева есть связи, есть знакомые. Поэтому он смог проникнуть в этот храм небольшой, там сесть и получить даршан Джаганатха. Очень близко он смог увидеть Джаганатха. Посмотрел на него. Окей. Tomorrow, same time you listening Harikatha? А может быть круглый джапа с Гурудевом, если возможно? Question. У Мани Манджари там вопрос был. Гурудев. А Гурудев исчез. Отключился. Тогда до завтра. А, погодите, погодите. Может быть, здесь еще, нет? Здесь, ну, здесь, Рудев, после изображения ушло. Сейчас посмотрим. Будет на вопрос. Я его не вижу. Там Радика Дайса, там Радарани. Нет, Радхарани есть здесь. А, внизу. Но он выключил изображение. Обычно он так заканчивает, да. До завтра тогда. Харибол. Хари Кришна, спасибо большое. Хари Кришна, спасибо. Спасибо. Hare Krishna. Oh! Hare Krishna. Hare Krishna. Tomorrow same time you are class here? Yes. Yeah? Yes, yes. Yes. Okay. Ishwarpuri? Yes, yes. Is it sometime you are also doing translate, okay? Sometimes you can do translate also. Not tomorrow because we are now at our parents' home, and tomorrow we will be in move. We will move to Moscow tomorrow. We will travel. Все, он исчез опять. Ну, короче, позвонишь, может. Может, сейчас появится. Появился, есть, только изображение выключено. Мани Манджари. А. А у тебя еще Zoom действует? Но на бесконечное количество времени не а. Ну, мы можем свой предоставить, если кто-то проведет, будет администрировать. Мы завтра просто будем в дороге в это время. Да, давай. Мой пароль тогда тебе отдадим. А вы можете, не подумать, вы можете конференцию заранее создать и все, сделать вход. У участников конференции все. Давайте. Ну, надо, чтобы кто-то запустил тогда. Да, хорошо. Мы тебя тогда назначим админом просто и все. Да, давайте. Все, вот. Хорошо. Когда Кришна Камни переведет, угу. А мы будем просто слушать. Кришна Камни сможешь переводить, да, завтра? Да, я чуть не знаю. Она вышла. Ну, я думаю, сможешь. Спасибо, друзья. До завтра. Кришна, спасибо. Кришна. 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 Да, решай.